Всем привет, ребята, с вами. И сегодня мы будем играть в Skyblock. Мне перекинули, Майнкрафт ну, это последняя версия вроде бы. Ну, так сказали мне. И вот, смотрите, как клево. Шуки. Очень клево. Здесь щиты добавили. Начнем мы с вами. С чего? Пойдем на наш. Забыл, как ты запахла воскресеньем. Единственный уикенд. Я совсем не помню, как ты выглядишь одета. Веришь или нет, нет. Я совсем забыл. Кстати, скоро выйдет новая серия по лайфхаку. Я помню лишь моменты. Смотрите, здесь даже жители другие. Это кто у нас? Я просто житель, потому что не различу. Так, пастух. Туман моросит, я еду по дороге, мой город это видит. Твоих пацанов это назит, что они на постоянном, я же чисто по транзиту. Ты пьешь, я курю, аккуратно наблюдаешь за тем, что я говорю. Я подвезу тебя до дома, но сегодня не зайду. Чьи-то волосы на мне, ты объявила им войну. Больно видеть, больно слушать, нет обиды, это случай. Столько лет, но ты все круче. Я верю круче, как жаль, что... Она поняла, она становилась для вид раз в полгода, но маме каждый день решила со мной. Мама я отпускала. А кстати, я буду, наверное, сегодня строить площадку для там будут мои друзья по ютубу. Вы можете написать, например, я или я не я. Ну, вы поняли. Я совсем забыл, как ты запахла воскресеньем. Единственный уикенд. Я совсем не помню, как ты выглядишь одета. Веришь или нет, нет. Я совсем забыл нашу любовь навеки. Косточка. Я помню лишь моменты. Корова здорова. Еще одна корова. Привет, корова. Привет. Подожди. Ты не била в штангу, не просила сделать фото. Снять видосы для подруги, это точно помню. Твое тело говорило за тебя. Но я уже не помню, как ты выглядишь. Вау, я не помню, как ты выглядишь. Я вылетал в нули, весь на кипише. Я не знаю, что ты видела, но ты меня так вдохновила, что возненавидела. Я уже не помню, как ты выглядишь. Я уже не помню, как ты выглядишь. Я уже не помню, как ты выглядишь. Можем, кстати, можем там перенести все. Можем посмотреть. Я совсем забыл, как ты запахла воскресеньем. Единственный уикенд. Я совсем не помню, как ты выглядишь одета. Веришь или нет, нет. Я совсем забыл нашу любовь навеки. Я помню лишь моменты. Ничего себе. Понятно все с вами. А что у нас, кстати, крафт уже есть? Что у нас? Так, похлебка, это понятно. Понятно. Так, мне нужно. Так. О, костер. Ё-моё. Дуб. Где его добыть? У нас есть дуб? Мне интересно. Дуб.
Ё-моё, сейчас монстры будут. Я пошел. Пока. Ты куда не упасть? Ё-моё, чуть не упал. Да, чуть не упал. Давай быстрее, домой. Салам, житель. Салам. Шо тут? Шо это? Не знаю. Чуть. Какая-то была. Да я просто вдруг- Куда у нас ясно? Должно быть. Так, что у нас там? Или что? У нас уже первая ведьма заспавнилась. Это офигительно. Сейчас ее убью. Ведьма, привет. Привет, ведьма. Ты ко мне пусть. Блин, как-то очень медленно. Ну, иди сюда. Ой, видите, вот это минус. Ресурсы. Ресурсов нет. Как обычно. Чё опять? Офигели. Офигевшие коровы. Будем добывать. Нам примерно нужен стак. Ого, так долго быстро добываться. А, кстати, передаю привет Максу Скелперу. Или как тебя зовут? Я не помню. И Фрею. Передаю привет. Вы на них можете подписаться. Ну, желательно попросите, чтобы его подписчики на меня подписались. Я думаю, я от него не отстал. То я нормально снимаю. Но если вы думаете ненормально, то тогда я вас расстрою. Очень расстрою. Так, я пока что построю. Я на паузу. Я почти закончил. Мне осталось только квадрат достроить. Так что я буду теперь с вами добывать. Ну вот, какая пшеница красивая. Текстурка же. Ё-моё. Чё у меня с камнем? Так. Это туда. Это я успеваемый. Мне хотя бы полстака нужно. Да, чё у меня все сгорает? Так. Хотя бы полстака. Дайте мне добыть. Еще. Сказал 2 камешка.
спасибо. Так. Еще, блин. Я даже не знаю. Вот мне нужны ножницы. Два железка. Надо типа ферму железа сделать. Так. Так. Еще добывать. Ненавижу добывать. Как быстрее. И, кстати, я вам могу доказать то, что это. Вот, или хотя у меня она такая же была и в старой версии. Вот пшеница у меня не такая. Лава у меня не такая. Она какая-то не очень даже. Вот верстак даже не такой, печка не такая. Так. Сажу кактус. Или хотя нет. О, у меня ножницы есть. Ура. Ну как ножницы? Сейчас будут ножницы. Я сам знаю, как их крафтить. Я не... Как там некоторые. Это не нужно издевательство. Так, ну. Вот. Так. Так, давай еще немного. Так, немного. Ну, даже у меня текстура дерева поменялась. Так, что такое? А, дерево еще одно. Что за чебурек такой? Давай. Так. Давай. Давай сюда, попайся. Опа. Что ты на меня зовешь? Что ты? Что ты? Так. 25 листов. Это очень мало. Да, корова. Да. Да, так понимаю, нет. Угу. Может, корова. Да хватит помарать. Так, что мне еще нужно сделать? Что мне еще нужно? Без песка. Песок у нас падает. У нас тут... Длинный кактус. Офигеть, он длинный. О, можно еще дерево сделать. Ой, что я наделал? Кстати, оно не жалится. Вот он кактус такой. Ну, такой жалится, конечно. Только не дождь.
Ой. Я думаю, что он пройдет просто. Ладно, придется дома добывать. Еще еды нету. Лучше не бывало. Как говорится. Ну, это не говорится. Лучше не бывало, точнее. Так. Что это такое было? Ё-моё. Я испугался аж. Жити. Что с тобой? Страшно. Сейчас, подождите, жители, я закрою. Вот. Когда не проберется зомби снова. Он может пробраться. Что-то. Откуда ты взял голову? Ой, извини. Ты чё меня бьешь? Ну, извини. Ладно, извиняю. Эксперт был. Я спать, так что пока. И точнее, спокойной ночи. Спокойной ночи. Я тоже. Ё-моё. Не страшно. Ё-моё. О май гад. Это страшно. Безумности. Фух. Здесь никого. Да, никого. Фух, я боюсь. Крейпер. Ну, сюда иди. Сюда иди. Ха-ха, Крейпер, иди сюда. Ха-ха-ха-ха. Опа. Это же дуб? Да, это же дуб. Мне росток еще нужен. Опа. Поляна. Мне тоже нужно. Так. Вот. Нет. Фух. Он что упал? Это жесть было как страшно. Почти стак. Ну, почти уже стак. Так. Кстати, если вы подписаны на один такой канал, это Майнкрафт Шоу, то тогда срочно, сами поняли, подписывайтесь. И мы ничего не говорите, поняли? Я думаю, там у меня кореши есть. Они, думаю, не расскажут, да? Макс Скилпер и Фрей, да? Пишите, кстати, в комментах. Вот, кстати, Демастер, да, он хороший. Но он такой лайк. Он лайками не может заполниться. Все просит и эти лайки. Вот почему, например, одни хотят очень много лайков, а одни не очень. Например, мне не нужны. Мне нужны лайки. Но не так же сильно.
Ё-моё! У меня ножницы почти поломались. Их нужно делать. Офигеть, у меня 4-й левел. Обалдеть. Так мне хотя бы хвою. Да, это дуб. Мне хотя бы нужно штуку отсюда взять. Штуку взять. Кстати, что я куплю? Что я куплю? Ну, дерево. Давай туда. О! Нет, ростков 0. Крипер. Крипер шоу. Это радует. Огурец. Идем в замедленном шаге. О, кость. Я к ней бегу. Только не пропадаю. Ну, понятно. У меня там скелет. Нет, не только скелет. О, утопленник. Кто это там туплет? Немного страшно. О, утопленник. Слушай, утопленника. Офигеть! Ё-моё! О май гад! Ё-моё, эта серия самая лучшая, друзья. Офигеть! Корова! О, ты крутая, ты крутая. Офигеть! Выебал трезубец. У меня говорили же, что удача вообще ноль. Этот трезубец ловить. Еще он почти цел. Что ты бежишь? Ай. Еще придется это чинить. Да что такое? Трезубец получили зато. Это обалдительная серия. Наверное, это вы, подписчики, поставили лайки. И мне, скажите, повезло. Я не говорю там то, что всегда ставьте лайки. Я же не домастер. Но все равно домастер реально крутой. Какой бы он ни был, но он круто снимает. Ровно меня напугало. Вот Зидор тоже крутой. И Аид. Еще мне скоро кирка сломается. Я вообще довольна буду. Так и знал. Не ори. О, может мне пол из этого из листа сделать? Хотя нет. Я сделаю один раз вот так и все, он сломается. Неужели? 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 Я дострою наконец-то вот эту дорогу. Трезубец выпал. Самая 6-я серия, самая везучая. Кстати, спасибо за 14 подписчиков. Если будет 1000, я вас сильно благодарю. Буду часто видео снимать. Хорошо. Хорошо, добро. Мне нужно поесть. Только не факел. Так.
теперь? Что нам теперь? Так, у нас есть топор. Нет, палки есть. Мне хотя бы какой-то нужен топор. Хотя бы камень. Мне очень нужен. У нас еще нужно 3 этих. Ну, не 3 этих. Ну, поняли. Я вообще ударение неправильно ставлю. Вот. Очищенное дупло. Ну, еще несколько очищу. Это тоже ножницы. Я не думал, что ножницы так быстро ломаются. Кстати, топор крутой. Ну как он? Вот. Но особенно вот это то, что окончание, которое похоже еще на это. Фу. Что-то у нас. И я делаю что ты задишь? Так, да, я кое-что ошибся. В кое-чем. Что за чупырик? Стоп. Что, палки не делаются и сами? Где у нас палки эти? О. Ну, это. Так. Ё-моё, мочь. Нужно отсюда сваливать. Ненавижу ночь. Меня сейчас может скелет пристрелить. А я не хочу. У меня ресурсы. Нужно, короче, дома это все делать. Потому что дома безопасно. Я, если честно, не так боюсь. Это ночь прожить. За пауки там. Где кто есть? Привет, жить. Привет, житель. Ой, привет, спорте. Надо лучше так поставить. О. У нас пауки есть. Сейчас будем греться. О, первый раз его вижу. Первый раз его. Как же круто. Тепло. Так, руки нужно погреть. А это что? Не знаю, зачем картографический стол. Кстати, у меня есть нитки. Я не знаю. Ага. Я спать. Значит. Страшно как-то.
дебил это я. Полный дебил. Ой. Идиот я, идиот. Так, я дома сегодня буду. Кто? Будем очищать. Так, где-то стоит. У меня кое-что поважнее. О, вот костюм. Что с этим поделать? У них вообще бесконечность делать. У меня костер будет. Дом тут. Даже 2 костра можно сделать. Офигеть. Вообще круто. Круто построилась. Сейчас, подожди. Ну и что же, эта серия закончилась к подходу. Если кому эта серия понравилась, подписывайтесь обязательно. Ставьте свои царские лайки. Я не говорю то, что там... Ну, вы поняли. Там 30, там 40 лайков. Это номер серии. Просто ставьте лайки. Я думаю, мы очень много сегодня сделали. Очень много. Ну, всем удачи. Всем огромнейший. Всем огромнейший пока.